그리워를 허린자야 대전나발라라 그리워라 다린자야 높이자나발라바 그리워를 허린자야 대전나발라라 그리워를 하리 야쇼라난단나 브라자나란잔나 야쇼라난단나 자자나란잔나 야쇼라난단나 브라자나란잔나 야쇼라난단나 브라자나란잔나 야무나티라완나차리 야무나티라완나차 야무나티라완나차리 야무나티라완나차 자야라라마라바 꿈자비하리 자야라라마라바 자야라라마라바 군자비하리 자야라라마라바 군자비하리 고프자나발라바 기리와르하리 자야암고프자나발라바 기리와르하리 자야고프자나발라바 그리워를 하리 자얌 고피잔나 발라바 그리워를 하리 야쇼라남다 나브라타잔나 브란잔나 야쇼라남다 나브라타잔나 브란잔나 야쇼라남다 나브라타잔나 브란잔나 야쇼라남다 나 잔나 야무나 티라 완나차리 야무나 티라 완나차 야무나 티라 완나차리 야무나 티라 완나차 자유라우라 마라오 군자비하리 자유라우라 마라오 자비하 자유라라 마라바 자비하리 자유라라 마라바 자비하리 자유라라 마라바 자비하리 자유라라 마라바 군자비하리 자야 스리 크리스나 체이탄야 프라부 니짠난다 스리 아드웨이타 앙그라라 스리 바사디 고르 바타린다 자야 스리 크리스나 체이탄야 프라부 니짠난다 야드웨이타 앙그라라 시바사 딩고 르바타린다 자야 스리 크리스나 체이탄야 프라부 니짜난다 시 야드웨이타 앙그라라 시바사 딩고 르바타린다 자야 스리 나테타냐 라부리타나나 라데타 라라 시바사딩고 라타린다 아레 크리스나 아레 크리스나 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 아레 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 라마 아레 라마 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 아레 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 크리스나 아레 크리스나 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 아레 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 라마 아레 라마 Hare Krishna, Hare
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Jaya Gauranita, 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 Jaya Gauranita, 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 Jaya Gauranita, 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 Jaya Gauranita, Jaya Gauranita, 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 Jaya Gauranita, Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada, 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 Jaya Jaya Prabhupada, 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 Прабхупада. Джай Ом Вишну Парапарамамса. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. So today we would like to speak about desires and how they relate to Sankirtan.
Сегодня мы поговорим о желаниях и о том, как они связаны с санкиртаной. You can read to that a shloka from the second chapter of Bhagavad Gita. Мы прочитаем шлоку из второй главы Бхагавад Гита. Текст 70. 17 текст. Семидесятый текст, простите. Текст 72 главы Бхагавад-гиты. Апурьяманам начала пратиштам самудрам апа правишанти ядватта адваткамаям правишанти сарве сашанти махноти накама ками. Умиротворение может достичь лишь тот, кого не беспокоит непрерывный поток желаний, подобный рекам, впадающим в вечно наполняемый, но всегда спокойный океан. И нет мира тому, кто стремится удовлетворить свои желания. Комментарий Шрилы Прабхупады. Несмотря на то, что океан постоянно наполняется водой, особенно в дождливый сезон, когда вода прибывает еще больше, он остается прежним, не приходит волнения и не выходит из берегов. Подобное можно сказать и о человеке, утвердившемся в сознании Кришны. Пока существует материальное тело, существуют и его потребности в чувственном удовлетворении. Тем не менее, Бхакта не беспокоит эти желания, ибо он духовно полон. Человек в сознании Кришны ни в чем не испытывает нужды, так как Господь дает ему все материальное, необходимое для жизни. Поэтому он подобен океану, всегда полон самим собой. Желания могут приходить, подобно водам рек, впадающих в океан, но Бхакта остается тверд в выполнении своей деятельности, и его совершенно не беспокоит стремление к чувственному удовлетворению. Признак того, что человек обладает сознанием Кришны, в том, что у него пропадает склонность к чувственному удовлетворению, хотя желания могут и возникать. Испытывая удовлетворение от своего трансцендентного любовного служения Господу, он может сохранять равновесие, подобно океану, и потому пребывает в полном спокойствии. Тот же, кто стремится удовлетворить свои желания и, в частности, достичь освобождения, не говоря уже об успехе в материальной жизни, никогда не обретет спокойствия. Работающие ради выгоды, стремящиеся к спасению, несчастные из-за того, что их желания не осуществляются. Но человек, пребывающий в сознании Кришны, счастлив, служа Господу. У него нет собственных желаний. В действительности он даже не стремится к освобождению от так называемых материальных оков. У Бхакт Кришны отсутствуют материальные желания, и потому они всегда пребывают в совершенном умиротворении. Мам Вишну Падая Кришна Пристая Бута Вишимати Бхакта Гранда Свами Динам Намасте Сарасвати Девам Гуравани Прачарани Риши Сусивари Пашкати Дзитан. A person who is not disturbed by the incessant flow of desires that enter like the rivers into the ocean, which is ever being filled but is always still, can alone achieve peace, and not the man who strives to satisfy such desires. Умиротворение может достичь лишь тот, кого не беспокоит непрерывный поток желаний, подобный рекам, впадающим в вечно наполняемый, но всегда спокойный океан. И нет мира тому, кто стремится удовлетворить свои желания. So this shloka of Bhagavad Gita certainly doesn't advocate the absence of desires. Итак, этот стих Бхагавад Гиты, вне всякого сомнения, не рекомендует полностью освободиться от всяких желаний. As soon there is life and the presence of the soul, there will be a desire. Пока в человеке есть жизнь, как признак души, в нем всегда будут проявляться желания. Desire is not possible to separate from the soul. Ибо желание невозможно отделить от души. And even somebody may experience pain due to his desires. Если человек испытывает боль из-за своих желаний, and he becomes aware of that, и осознает это, trying to negate them, and annihilate them, и старается уничтожить эти желания. It's a desire on its own. It's a desire on its own. Это уже само по себе желание. So it's impossible to stop desiring. Поэтому невозможно перестать желать вообще. We desire something 24 hours a day.
Таким образом, 24 часа в сутки мы постоянно чего-то желаем. The problem in the material world is that we don't know what to desire. Но проблема существования в материальном мире в том, что мы не знаем, чего желать необходимо. And we are confused. И потому мы сбиты с толку. We don't know, is it now my desire, or somebody implement the desire in my heart, or it is a desire from the past life? Мы не знаем, мое ли это желание, или кто-то внушает мне это желание, или же это желание, которое пришло с моей прошлой жизни. And what shall I desire at all? И чего я должен желать? Usually people in the material world, they desire material religiosity. Обычно в материальном мире люди стремятся к материальному материальному процветанию, экономическому благополучию. Of course, sense gratification. И, конечно, чувственному наслаждению. And sometimes even liberation after being frustrated with all the other paths. И иногда даже к освобождению, когда они разочаровываются во всех остальных путях. So the, our life is most of the time motivated from the heart, where these desires are seated. Таким образом, наша жизнь формируется под влиянием мотивов, которые исходят из сердца, где находятся все желания. So the brain goes just along with that. И мозг, он просто регистрирует эти желания. Usually we will think in a way to justify our desires. А потому что люди обычно думают таким образом, чтобы оправдать свои желания. Lusty man, he will take even a shastra and interpret this according to his lusty desires. Человек, исполненный вожделения, будет даже обращаться к шастрам, пытаясь оправдать свои желания указаниями шастр. And he will approach God in the same way. И к Богу он будет обращаться в таком же настроении. He wants God to be like he wants him to be. Он хочет, чтобы Бог был таким, каков он хочет, чтобы он был. He is imagining that God should be like this. Он просто воображает себе, что Бог вот должен быть такой. And if he be like I want him to be, then I like him very much. Если он будет такой, каким бы мне хотелось его видеть, то тогда он мне будет очень нравиться. Sometimes one can even approach a guru in this way. И иногда люди даже к гуру обращаются таким образом. And that's nowadays in Kali Yuga very common. И в Кали-Югу такого рода подход очень популярен. A guru who tells you that you will become God, very nice. Если гуру говорит вам, что вы Бог, то это очень хороший гуру. That's exactly what we want. Потому что это как раз то, чего мы хотим. We think, oh, now he understands me in the heart. Тогда мы думаем, вот, наконец-то он понял мое сокровенное желание. Because he understands my material desires. Потому что он понял мои материальные желания. And he is promising to fulfill them. И он обещает, что он удовлетворит их. It's like on Christmas, you know, when you get the right present with exactly the things you wanted, you think, how nice. Это как подарок к Новому году. Если вы в подарок к Новому году получаете именно то, о чем вы мечтали, вы думаете, какой замечательный подарок. And when you open that present and there's something else you don't need, you think, what is this? Но если вы открываете эту упаковку и видите, что там что-то другое, а не то, чего вы ожидали, то вы думаете, что это за ерунда. So sometimes you want spiritual life being like on Christmas. И иногда нам хочется, чтобы духовная жизнь тоже была такой, как Новый год. All the presents coming in with all the things we have wanted. Чтобы к нам постоянно приходили подарки, именно состоящие из тех вещей, которых мы хотим. And Krishna should be like a Santa Claus. И Кришна должен быть чем-то вроде Санта-Клауса, Деда Мороза. Did you behave nicely? Did you behave nicely? Дед Мороз, Кришна приходит дома и говорит, ты хорошо себя вел? Then good, then take this. Молодец, вот возьми теперь этот подарок. And he goes, oh, nice. Мы думаем, как хорошо. But this is a dream. Но это мечта. Yesterday, this is why I actually came to this point. Вчера, вот почему мы обратились к этому стиху. Somebody tried to quote me again. Вчера меня кто-то пытался снова процитировать. By editing my question. Отредактировав, так сказать, то, что я сказал. Does Krishna fulfill our desires? Кто-то спросил, исполняет ли Кришна наши желания? There was already a little answer, edit. Я спросил вот в такой форме, но вопрос, который был задан вчера, был отредактирован следующим образом. Little answer was edit, we hope so. Было добавлено «Мы надеемся». But we can hope what we want. Мы можем надеяться на что хотим. Krishna is God, he will do what he likes. Кришна Бог, он все равно будет делать то, что он хочет. So, certainly,
Krishna make sure that everybody is taken care of? И, конечно же, Кришна позаботится о том, чтобы обо всех заботились. But we are the one who decides what kind of presence we get here, what kind of mercy we get. Но мы как раз принадлежим к той категории людей, которые думают о том, что за милость мы получим. We want something material. Хотим ли мы чего-то материального? Krishna goes, are you sure you want something material? Если мы хотим, то Кришна спросит, ты уверен в том, что ты хочешь материально? Yes, Krishna consciousness, something spiritual, take it. Вот я могу предложить тебе сознание Кришны, это нечто духовное, возьми это. And we take it and think, maybe we can make it to something material. И мы берем это и думаем, а может, можно из этого сделать что-то материальное? It's a habit. Это привычка. The material, that's the only thing we know. The only thing we know. Потому что единственное, что мы знаем в нашей жизни, это материальное. After all, we are in this material world living for millions and millions of years. Потому что в этом материальном мире мы уже живем миллионы и миллионы лет. And then we discover, oh, it's spiritual. И вдруг мы обнаружим, о, так это же духовное. What is this? Что это такое? Then we have the choice. И тогда перед нами есть выбор. We think, I will try more. Maybe it's something good. Мы думаем, ну-ка я попробую еще раз, может это что-то хорошее. And Krishna goes, very good, very good. Yes, more spirit, да, more mercy. Очень хорошо, вот еще тебе духовное, возьми. But we can also as well say, that's too spiritual. Но мы тоже также можем сказать, ну это, пожалуй, уже слишком духовное. I feel too pure. Я слишком чувствую себя чистым. Too much purified. Слишком очистился. Where is my old lust? Where what? My old lust, where is it? Old lust. Old lust. То есть и он такой человек думает, где мое старое вожделение? Where is my old greed? Где моя старая добрая жадность? My old sense gratification. Мое старое чувственное наслаждение. And these desires, they will scream to the top of the lungs. What have you done to us? И все эти желания будут орать благим матом. Что ты сделал с нами? Что ты наделал? We are starving now. We are hungry. Мы голодны, мы умираем от голода. Give us something again, please. Дай нам еще что-нибудь, пожалуйста. The meat eating. Мы сразу же даем. Illicit sex life. Вот незаконный секс. Intoxication. Интоксикация. Speculation, gambling. Спекуляции и азартные игры. And here we are, just getting the Hare Krishna mantra. И вот мы получаем Hare Krishna mantra. That's not enough. Но этого недостаточно. So there is a fight of desires. Таким образом, есть постоянная борьба между желаниями внутри нас. At any time we have to make our choice. И постоянно нам приходится совершать выбор. So Krishna is upadrashta anumanta, he is observing. А Кришна упадрашта ануманта, он наблюдает. And giving permission. И санкционирует. But when we desire something material, then we will be placed under the guidance of Maya. Но если мы хотим чего-то материального, тогда мы сразу же попадаем под контроль Майи. That's also mercy. Это тоже милость. Maya, one explanation of the word Maya means also mercy. Один из переводов слова Майя также означает милость. That's also Krishna's energy. Это тоже энергия Кришны. But it's external energy. Но это это внешняя энергия. And it's arranging for illusion and pain. И эта внешняя энергия устраивает иллюзию и страдания. Perfect illusion and perfect pain. Совершенную иллюзию и замечательные страдания. And that's what devotees don't want. Это как раз то, чего преданные не хотят. So, therefore, it is stated here, a devotee also may be confronted with material desires. Поэтому здесь утверждается, что преданные также могут сталкиваться с материальными желаниями. They come in like rivers into the ocean. Эти желания, они впадают, как реки впадают в океан, также эти желания проявляются в нас. They just come on their own. Они просто проявляются сами собой. They will be specifically coming when we get in the wrong association. И особенно этот приток материальных желаний усиливается, если у нас неправильное общение. If you get an association of a drunkard, you will think, why not drink alcohol too? Если вы будете общаться с пьяницей, вы подумаете однажды, почему бы мне не попить алкоголя? And if you get an association of a spiritualist or a devotee, you think, oh, maybe I should chant more.
Но если вы будете общаться с духовным человеком, с преданным, то вы будете думать, может быть, мне увеличить количество повторяемых кругов. So association is very important. Таким образом, общение очень-очень важно. Because we already have a load of desires coming with us to Krishna consciousness. И так как мы уже тащим за собой груз наших желаний в сознании Кришны. They are waiting there in our heart. Они сидят в сердце и ждут момента. Like seeds in the earth. Как семя в земле. And by favorable circumstances they start to sprout. И при благоприятных обстоятельствах эти семена начинают прорастать. Therefore, devotees, the process in Krishna consciousness, we flood these desires with devotional service. Поэтому процесс сознания Кришны состоит в том, чтобы затопить эти семена процессом преданного служения. If there is a flood, no seeds can grow. Потому что если наводнение затопляет все семена, никакие семена не могут прорасти. But when the desire when the flood goes down, then so many things start to sprout. Но если воды сходят и семена начинают снова прорастать. So devotees compare with the ocean. Поэтому преданных сравнивают с океаном. Even so many desires may come in, he tolerates. Даже если множество желаний приходит к преданному, он спокойно терпит это. Like when you get really into sankirtan. Как если вы погружаетесь в санкиртану. You may realize while you distribute on the street, like suddenly you want something completely different. Вы можете однажды, распространяя книги, почувствовать, что вы хотите чего-то совсем другого. Remembers me on, I will not mention any names, but I met one very, very nice devotee. Actually, he's a sannyasi. Very nice devotee. I met him in Vrindavan. Я не буду упоминать имен, но однажды я встретил одного замечательного преданного, он сannyasi, в Вриндаване. And he said, you know what? I was yesterday going around Govardhan. И он мне сказал, знаешь что? Я вот вчера ходил вокруг Говардхана. There was such a nice spot. I sat down. I was chanting there. Я увидел там одно замечательное место, я сел и начал повторять мантру там. And I was chanting and chanting and chanting. Я начал повторять, повторять и повторять. And suddenly in my mind I had a most far out idea. И вдруг у меня в уме пронеслась совершенно удивительная, потрясающая идея. I remembered how it was before I joined this movement, the last concert of the Rolling Stones. Я вспомнил последний концерт Rolling Stones, на котором я был до того, как я присоединился к движению. He said, can you imagine? Можешь представить себе, спрашивает? I sit in Govardhan remembering the last concert of the Rolling Stones. It's like a thunder in a mind. What? Thunder. То есть это было подобно грому молнии. So this is the absurdity of a desire. Это вот в этом абсурдность этих желаний. Comes anytime and они, says something. Они приходят неожиданно в любой момент и что-то там нам говорят. But that doesn't mean we get from Govardhan and go to the concert of Rolling Stones. Но это не означает, что мы должны сразу же вскочить и побежать с Говардхана на концерт Rolling Stones. This is a fool. Это будет делать только глупец. Then sankirtan when you distribute, then suddenly, so many things can come in your mind. То есть точно так же на санкиртане вы распространяете, и вдруг бум, разные желания возникают в уме. I saw one devotee coming around the corner on sankirtan. He was laughing like anything. Я однажды увидел одного преданного, который шел с санкиртана и смеялся как сумасшедший. You know, and I asked him, what happened? Why are you laughing like? Я спросил у него, почему ты так смеешься? And he said, my grandmother. И он сказал, моя бабушка. She just talked to me in her mind, in the middle of the distribution. Она вдруг, я распространял книги и вдруг услышал, как она мне говорит что-то в уме. Now I don't mind my grandmother, but what is she doing there in the middle of sankirtan? Я не против своей бабушки, но зачем она во время санкиртана мне мешает? She was there, she was just there. Но она вдруг там в уме возникла и начала что-то мне говорить. So this happens. Это случается. Suddenly you may have the most crazy desire. Иногда у нас могут появиться самые сумасшедшие желания. Even things you never desired before. И даже могут быть даже вещи, которых вы вообще никогда не желали раньше. Yeah, because like, you know, like you never drank alcohol. Например, вы никогда не пили алкоголя. Then Maya goes, see, you never did this. И Майя может сказать, ну вот ты же никогда не пробовал. How do you know how vodka tastes like? Откуда ты знаешь, каков вкус водки? It's not like you have to become alcoholic. Это не означает, что ты должен стать алкоголиком. Why don't you just try a little bit? Просто чуть-чуть попробуй. Just an idea.
просто чтобы иметь какое-то представление. Преданный может, конечно, смеяться над этим. Поэтому всерьез это нельзя воспринимать. Anyway, like и это происходит всегда. Это подобно рекам, впадающим в океан. Не означает, что мы должны что-то делать в этом случае. There is a story where Srila Prabhupada said one of his godbrothers told him that, and he believes him. А однажды Шрила Прабхупада рассказал историю, которую рассказал ему один из его духовных братьев. We know that Kunti had the blessing that she was never growing old. Мы знаем, что Кунти имела благословение, которое позволяло ей всегда оставаться молодой, юной. And Krishna once very confidentially approached Maharaj Yudhishthira. И Кришна однажды подошел к Махараджу Юдхиштхиру. And he said, "Your mother never grows old, isn't it?" И сказал ему так по секрету, спросил у него: "Твоя мать ведь никогда не стареет, не правда ли?" Isn't she beautiful? Она красивая, не правда ли? The Maharaj Yudhishthira is a truthfulness personified. И Махарадж Юдхиштхира был олицетворенный правдивостью. So he said yes. И он, конечно, сказал да. Krishna told him, are you not sometimes attracted to her because she's like a beautiful young girl? И Кришна спросил у него, а ты не испытываешь иногда влечения к ней, потому что она ведь выглядит как юная красивая девушка? Maharaj Yudhishthira said yes. Maharaj Yudhishthira сказал да. So what are you doing then? Кришна спросил, ну а что же ты тогда делаешь? Maharaj Yudhishthira said nothing. И Maharaj Yudhishthira сказал ничего. That was the end of the story. И вот на этом история заканчивается. So this is transcendentalism. А вот такого поведения трансценденталиста. The senses will perceive something. Чувства видят что-то. Transport it to the mind. Don't spoil. Transport it to the mind. И это входит, этот образ входит в ум. And the mind will say, "Hi." И ум скажет, "Ого." And the intelligence will say, "Bruh." А разум скажет, "Just forget." Забудь об этом. So we forget. И мы забудем об этом. Because the intelligence is above the mind. Потому что разум выше ума. But a foolish person will go, но глупый человек, он сразу же привлечется этим. And the next thing is touch it. И следующее, что он сделает, он прикоснется к этому. When you touch it, и когда вы касаетесь к этому, то сразу же энергия входит в вас. It's too late. И вам конец. Then from touching, attachment comes. От прикосновения рождается сильная привязанность. I want to have it. Я хочу это, я хочу это. Want to enjoy it. Я хочу этим наслаждаться. Maya goes, mm-mm, you cannot enjoy this. Нет, ты не можешь этим наслаждаться. But I want to enjoy it. Но я хочу этим наслаждаться. Then comes anger. И тогда гнев начинает проявляться. And I'm very angry and agitated. И человек возбуждается. One forgets everything. И все забывает. And one is just an agitated fool. И превращается просто в разгневанного идиота. Completely forgetting one's position. Полностью забывшего о своем положении. So that's how Maya treats the conditioned soul. Вот так Майя обращается с обусловленными душами. But devotee, he cuts right away on the level of intelligence. Но преданный разрывает эту связь прямо на уровне разума. No, Hare Krishna, I will not do this. I will rather do this. Нет, Hare Krishna, я этого делать не буду. Я, пожалуй, вот это лучше сделаю. Of course I have a desire. Конечно, у меня есть желание. But my desire is to serve Krishna. Мои желания — это служить Кришне. And that's tough in a material world. Sometimes we walk and Maya is holding back on a door. Come on! Это довольно трудно действовать таким образом в материальном мире. Like иногда you walk and somebody goes, пытаемся идти, и кто-то нас за ногу хватает. Майя хватает нас за ногу и говорит, подожди, куда ты идешь? Это все равно, что если вы идете, вас кто-то сзади хватает за курту и тянет But назад. We know that Krishna is stronger than Maya. Но мы знаем, что Кришна сильнее Майи. She is his servant. Майя слуга Кришны. So Krishna goes, leave him alone. Кришна может сказать, оставь его в покое. Right. И мы сразу освободимся. Good. And after a while she comes again. Ну, через некоторое время она снова придет. Then again. И снова нам будет тяжело убегать от нее. There are even periods which are more difficult and more easy. Поэтому бывают периоды, когда нам тяжело, иногда бывает легче. But the goal for a devotee is the same, to serve Krishna. Но всегда цель остается одной — служить Кришне. So ultimately he is not disturbed. И в конечном счете он не обеспокоен всем этим. Because he's clinging to Krishna's service. Потому что он привязан к служению Кришне. And just in a case he still has a material desire. И если у него все-таки остаются материальные желания. Most probably he has. Скорее всего, у него они есть.
But his main objective is to serve Krishna. Но его главной целью остается служить Кришне. Krishna will also take care of this. Кришна об этом также позаботится. Like we have the most wonderful story of the Brahmana Sudama. У нас есть такая замечательная история о Брахмане Судаме. We know he was Krishna's school friend. Как мы знаем, он был школьным другом Кришны. And he was a very poor Brahmana. И он был очень бедным Брахманом. And he was quite a happy Brahmana. Но он был счастлив. Austerity is the opulence of the Brahmanas. Потому что аскеза — это богатство Брахмана. But he was married. Но он был женат. The minimum budget you need. Поэтому он нуждался в каком-то минимальном капитале, чтобы поддерживать, содержать свою семью. There is no such a thing like grihastha sannyas. Grihastha sannyas doesn't exist. Потому что нет такого ашрама, как грихастха саньяса. Some minimum has to be there. Поэтому какой-то минимум должен быть. But they didn't have even the minimum. Но они даже этого минимума не имели. So his wife was also very nice. Его жена тоже была очень хорошей. But she said, listen, usually ladies are more aware of these things. So she said, listen, I mean, we don't have even sometimes something to eat. И женщины, они более обычно в этом отношении практичные, они, и она сказала, послушай, ну нам даже есть иногда нечего. But Brahmana thinks, don't even fast. Ну, Брахман сказал, ну что, тогда будем поститься. Come purified. И очистимся. But his wife was not, you know, that advanced. Но его жена не была настолько продвинутой. So she said, you have this, your old friend Krishna, he's residing in Dvaraka, in this big palace, he's a king of Dvaraka. И она сказала, у тебя же есть твой старый друг Кришна, он живет как царь Двараки в роскошном дворце Двараки. If you pay him a little visit, you know, you don't have to ask much, you know, just, he may help you. И если ты придешь к нему в гости, тебе даже не нужно будет многого просить, он сам тебе поможет. Now, Sudama was not very fond of the idea to go and you know, take a loan from Krishna. И Судаме не очень нравилась идея отправиться к Кришне и просить у него как бы в долг, взаймы. Even there is no harm for Brahmana begging, because this is one of the duties of the Brahmanas, one of his occupations. Хотя на самом деле нет ничего плохого для Брахмана отправиться к царю и просить пожертвования, потому что это, в общем-то, предписанная обязанность Брахмана. It's even stated in the Shastras that the property of the Kshatriya and the householders, they are automatically the property of the Brahmanas. He doesn't have to even ask, he can take it right away. В Шастрах говорится даже, что имущество кшатрия и домохозяина автоматически является имуществом Брахмана. То есть Брахману не нужно даже просить, он может просто прийти и забрать это. Just imagine, he would practice it in ISKCON. Представляете, если бы мы это в Исконе начали практиковать. Брахмачарис goes to the грехастхи and goes, just give it. Брахмачари бы приходил к грехастхи и сказал, так, это я беру. Some грехастхи would be very upset. Некоторые грехастхи наверняка бы очень расстроились. But, you know, in a Vedic culture, it's like this. Но в ведической культуре это было бы традиционно. But of course, Brahmana is humble, he will not do that. Конечно, брахманы были очень смиренны, они так никогда не поступали. But he could, there is no sin in it. Но в принципе, они могли это сделать, и никакого бы греха не навлекли на себя. But Sudama didn't thought like this at all. Но Судама так не думал. But he thought one thing. Maybe this whole thing gives me an opportunity to see Krishna. That's interesting. Но он подумал, может быть, вся эта ситуация подталкивает меня к тому, чтобы я пришел и повидал Кришну. Это очень интересно. So his wife got some simple, you know, broken rice as a present to Krishna. So because when you visit Krishna, you have to bring some present. И тогда жена принесла ему дробленый рис, чтобы тот взял его как подарок, потому что если ты идешь к Кришне, нужно хоть что-то ему подарить. She had to beg it from the neighbors even. И она даже вынуждена была его попросить у соседей. And then Sudama approached with his present Krishna in the palace. И тогда Судама отправился с этим подарком в дворец Кришны. In Dvaraka. Dvaraka. But he had a free access because Brahmanas could go in a palace anytime. И его свободно пропустили туда, потому что брахманы они могли входить в дворец царя в любое время, когда захотели. So as soon he entered Krishna's chambers. И как только он вошел в покои Кришны. Krishna raised up from the bed, surrounded by the goddesses of fortune. Krishna сидел на постели, окруженный богинями процветания, и как только он увидел его, он сразу вскочил с постели. And he said, "Oh, Sudama, so nice you have come."
и сказал: «О, Судама, как хорошо, что ты пришел ко мне». Судама immediately forget everything. И Судама сразу же забыл обо всем. He was thinking, so nice, Krishna is here. И он думал, как прекрасно, Кришна здесь со мной. He forget even to give him the rice. Он даже забыл дать ему he рис. Was just standing there. Он просто стоял перед ним. He paid obeisances immediately. И сразу пал ниц перед Господом. But Krishna raised him up immediately and washed his feet. Ну, Кришна поднял его сразу же и омыл его стопы. And Sudama was so overpowered with ecstasy, he didn't even prevent that. И ну, Судама был так охвачен экстазом, что даже не сопротивлялся. He was just thinking, who cares what he's doing? It's just amazing. Он думал, какая разница, что он делает? Это все просто потрясающе. He was completely in ecstasy. Он был в полном экстазе. Now Krishna knows present, past, and future. Но Кришна знает прошлое, настоящее, будущее. So without saying one word, he knew perfectly well what Sudama. What kind of problem Sudama has? И без всяких слов он прекрасно знал, какова проблема Судамы. He even knew he brought him a present. Он даже знал, что Судама принес ему подарок. So he snatched suddenly this bag with the rice from behind this back of Sudama. Поэтому он сразу выхватил из-за спины Судама этот мешочек с рисом. And he said, "What a wonderful gift you brought me." И сказал: "О, какой замечательный подарок ты мне принес." I always like to eat broken rice. Я обожаю есть дробленый рис. And he tasted a little bit. He was going just like nectar. И он съел немножко сразу же и сказал: "Это вкусно как нектар." The goddesses of Lakshmi were getting worried. Иногда богиня Лакшми очень забеспокоилась. They never saw him eating, you know, this kind of broken rice in the palace of Lakshmi. Что она никогда не видела, чтобы Кришна во дворце ел дробленый рис. There's another interpretation to that. While they try to stop him eating that. Есть еще одна интерпретация того факта, что богиня процветания остановила его, когда он хотел есть этот рис еще раз. They were afraid he will eat everything and there will be no maha. Они боялись, что он все съест и не останется маха. So they said, "Oh, it's you ate just by eating this little bit, the whole universe is satisfied." И поэтому она сказала: "Погоди, ты вот немножко съел и вся вселенная удовлетворена теперь." Because they knew such an offering with love, and then Krishna personally tasted what a maha this is. Потому что они знали, что подношение сделано с такой любовью и с милостью принятое Кришной — это сверхмаха. And Sudama still couldn't do anything about it. И Судама ничего не мог с этим поделать. So he was thinking, so wonderful, I saw Krishna. Он просто думал, как прекрасно, что я увидел Кришну. And then he departed again for his home. И потом снова отправился домой. Completely forgot what he came for. И он совсем забыл, зачем он приходил. And he was completely in ecstasy going home, thinking, Krishna is so wonderful. Но он был в полном экстазе, возвращаясь домой и думая, как прекрасен Кришна. And as he approached the place where he was living, he was getting quite confused. И когда он приблизился к тому месту, где он раньше жил, он был несколько обескуражен. There was no more simple hut there, there was a palace. Потому что его скромная хижина исчезла, и вместо нее стоял большой дворец. And all kinds of fancy dressed beings approached him. Oh, welcome home. И очень красивые существа, одетые в роскошные одежды, приблизились к нему и сказали: "О, добро пожаловать домой." He was thinking, "Oh, wrong address." И он подумал: "Я, наверное, не по адресу пришел." And then he saw his wife coming out of the palace. И тут он увидел свою жену, которая выходила из дворца. В очень-очень дорогом, роскошном саре. Accompanied by maidservants. В окружении служанок. And she was going, welcome home. И она сказала: "Добро пожаловать домой." And he was saying, what is this? И он думал, что это все означает. I never prayed for this. Я никогда не просил об этом. And she said, yes, one day we woke all up and it was just like that. Но она сказала: "Да, вот как-то в один прекрасный день это все само собой образовалось." I think this has something to do with your friend Krishna. Я думаю, что это связано с твоим другом Кришной. And Sudama very well knew this is Krishna. И Судама наверняка знал, что это и есть Кришна. So he took the whole gift as prasadam. И поэтому он принял этот подарок Кришны как прасаду. He didn't jump on it and enjoy it immediately. Он не бросился в этот дворец наслаждаться. He simply glorified Krishna even more. Он просто начал еще больше прославлять Кришну. So this is how Krishna takes care of a devotee. Таким образом Кришна заботится о своем преданном. Exactly at the point that the devotee is no material desires. Как раз в то время, когда у преданного уже не остается материальных желаний.
So certainly Krishna fulfills the desires of a devotee. Поэтому, конечно же, Кришна исполняет желания преданного. But the spiritual ones. Но духовные. And if there is some material need, Krishna will also supply. By the way. Но если есть какие-то материальные нужды, то Кришна, как бы, между прочим, и их тоже удовлетворит. You see, again, it's proven in the history. А снова и снова в истории подтверждается тот факт, что если у преданного основным его объектом, основной его целью является служить Кришне, and they just want to serve Krishna, и они хотят только служить Кришне, but there is some material conditioning. Но у них еще остается какая-то материальная обусловленность. And as they get purified, it becomes more and more disturbing. И если они очищаются, эта материальная обусловленность их все больше и больше беспокоит. But, you know, we were living in a material world for such a long time. Потому что мы живем в материальном мире уже столько времени, так долго. So to get completely pure from the material conditioning is not so easy. Полностью очиститься от материальной обусловленности не так-то легко. Once I told Vishnu, but it took me 15 years to realize. Тебе повезло, большинство людей даже до конца жизни этого не понимают. This is material conditioning. Вот это и есть материальное обусловление. And this is just varna. А это всего лишь варна. You know? Why to speak of me, the soul? Что же говорить обо мне как о душе? Because I know I'm the soul. Конечно, я знаю, что я душа. Put it into practice. Но как на практике это осуществить? It's a lifelong endeavor. На это потребуется вся жизнь. Doesn't happen overnight. А за одну ночь этого не достичь. In very special cases it does, but we can safely say most of us will have to work on this the whole life. Конечно, в особых случаях это можно и за одну ночь достичь, но, как правило, нужно работать всю жизнь. We would like tomorrow morning to wake up and be just pure soul. Конечно, нам хотелось бы завтра утром проснуться и быть совершенно чистой душой. But it's not happening. Но это почему-то не происходит. So we have to work on it very hard. Поэтому нам нужно очень упорно трудиться над этим. By following the instruction of spiritual master. Следуя наставлениям духовного учителя. Who teaches us how gradually get purified from material misconceptions. Который как раз учит тому, как постепенно очиститься от всех ложных материальных привязанностей. By first regulating our desires. Сначала введя какие-то регулирующие правила для наших желаний, purifying them, очистив их, so we can more and more think, yes, I want to serve Krishna all the time. Чтобы мы все больше и больше думали о том, что да, я хочу служить Кришне постоянно. And this happens very quickly when you go on Sankirtan and you preach. И это происходит очень быстро, если вы идете на Санкиртан и проповедуете. So quickly that sometimes we get shocked. Иногда так быстро, что это нас шокирует. So quickly I'm getting purified. Мы думаем, ну как быстро это я очищаюсь. Who knows where all this goes? Кто знает, чем все это кончится. Then we stop. И мы останавливаемся. And we start to think. И мы думаем. How purified am I? How purified? How much purified am I already? Как же я уже очистился? Насколько я чистый уже? How much more I have to be purified? И сколько мне еще нужно очищаться? I have to think more. Я должен подумать надо всем этим. Then we think more. И еще больше подумать. And chant less. И меньше воспевать. And serve less. И меньше служить. Then we have more problems. Тогда у нас больше проблем. Then we think more. Тогда мы еще больше думаем. And we chant less. И еще меньше воспеваем. And at the end we just think. И в конце концов мы только думаем. Next lifetime we can become one of these birds in Mayapur. И в следующей жизни мы можем родиться одной из этих птиц в Майяпуре. I saw them, they always stand where the shallow water is. Есть такие птицы там, которые стоят все время на мелководье. They have long legs. На одной ноге, длинной ноге. And they stand the whole day in one spot. И весь день они стоят на одном месте. And they are going. И вот в такой позе. And in the afternoon they go. И днем они поворачивают голову в другую сторону. And once, вечером. Once a day they some frog jump and they go. И раз в день там мимо них проскакивает какая-то лягушка, и они хватают ее. And again they sing. И снова думают. They are creatures like this. Есть такие существа, очень-очень ментальные.
Very little brain, but completely conditioned. Очень мало мозгов, но полностью обусловленные. They have all of these kind of creatures. They hang on the trees like this. Есть такие существа, которые постоянно висят вот в такой позе на дереве. They look like hairy dogs upside down. Они выглядят как волосатая собака, подвешенная вниз головой. Once a day they make. Раз в день, в течение дня, они переставляют так руку. They think very progress. И удивительный прогресс у нас для них. So they don't get very far. Так что они очень далеко не заползают. It's called mental. Это называется ментальные. So this is Maya wants us to be like this. И Майя хочет, чтобы мы были такими. Stuck. Которые застряли где-то. By fanning our desires. Она делает это, раздувая наши желания. And having them explode it in the brain. И заставляет их взрываться у нас в мозгу. Think like this. Думай вот так. Like a really mental person, he thinks he's so busy. Потому что по-настоящему ментально обусловленный человек, он думает, что он так занят. But he doesn't get anywhere. Но не очень-то далеко продвигается. He will always tell you, Prabhu, I'm so busy. Он постоянно говорит, Прабу, я очень-очень занят. But you tell him, what are you doing? Если его спросить, что ты делаешь? He said, you don't understand, it's all here. Он скажет, ты не понимаешь, у меня вся работа здесь происходит. It's a mental work. Это ментальная работа, умственная. Брахманическая. That's a misunderstanding. Это неправильное, ложное понимание. Brahmana certainly doesn't mean mental. Brahman не означает застрять на ментальном плане. He will teach. Brahman тот, кто постоянно учит, обучает других. Write books. Пишет книги. So he can teach more. Чтобы он больше мог учить. So he's very active. Он очень активен. Maybe not so much on a physical platform, but very active on a mental and very productive. Он, может быть, активен не очень на физическом плане, но на умственном плане он очень активен, и он постоянно что-то производит. So desires we have all the time. Желания у нас постоянно проявляются. Active we are all the time. И мы постоянно действуем. But Krishna consciousness means to transfer the desire from material to spiritual. Но сознание Кришны означает превратить желания из материальных в духовные. And Krishna says to such a sincere devotee, I will enlighten him even from within, from the heart. И Кришна говорит, что такого искреннего преданного я буду просвещать изнутри его сердца. So he can tolerate his material desires and be more and more enthusiastic in devotional service. Чтобы он мог легче терпеть эти материальные желания и исполняться все больше энтузиазма в преданном служении. We saw even very, very nice devotees being so hard engaged in devotional service and being still troubled by material desires. Мы видели очень исполненных великого энтузиазма преданных, которые полностью заняты в преданном служении и тем не менее имеют проблемы с материальными желаниями. Krishna goes, why don't you just take this also and serve me anyway? И Кришна говорит ему часто, ну возьми вот это тоже и продолжай мне служить. And devotee goes, no, it's Maya. И преданный говорит, нет, это Maya. But Krishna goes, just take it and keep on serving. Но Кришна говорит, да ладно, возьми и продолжай мне служить. So that's of course very frightening situation. Конечно, это очень пугающая ситуация. Because what about if I take it and enjoy it? А потому что вдруг я возьму это и начну наслаждаться этим. I fall down. И упаду. So better I don't take it. Поэтому лучше я не буду это брать. Не буду прикасаться к этому. I spend my Krishna consciousness walking like this. Я лучше буду проводить свое время в сознании Кришны вот так. You know, fearfully. В страхе. Negating things. Отрицая эти вещи, отвергая их. That's a mayavadi contamination. На самом деле это осквернение майявади. And it's an artificial situation. Это искусственное положение. It's just a question of time where the materialism will burst out and it will do something completely uncontrolled. Потому что в таком положении человек лишь искусственно себя подавляет, свои желания, и в один прекрасный момент они вырвутся наружу и выйдут из-под контроля. So when it comes to austerity, поэтому если речь идет об аскезе, we have actually only one austerity in Krishna consciousness. У нас есть только одна аскеза в сознании Кришны. It's to follow the instruction of the spiritual master. Это следовать наставлениям духовного учителя. This is in the long term quite austerity. И в конечном счете это достаточно серьезная аскеза. Because he will ask you to become steady. Потому что гуру просит вас быть очень стабильными в вашем служении, устойчивыми. Whatever you do, even the nicest thing you always wanted to do,
after a while, to do it all the time, the same thing, and it becomes an austerity. И поэтому, если даже вы делаете что-то замечательное, но если это вы делаете постоянно, и все время, в течение долгого времени, то это уже становится аскезой. But that's where the mercy comes. Но только делая это, принимая эту аскезу, можно получить милость. Like when you go to Mayapur, как, например, когда вы приезжаете в Майяпур, you will find the same pujaris since Mayapur exists. Вы встретите там пуджари, который служит божествам с самого рождения этого храма в Майяпуре. It's two brothers, isn't it? Двое братьев. Somebody? Yeah, I know that. You know? Okay. Джана Нивас и Панка Чангри. What an amazing devotee. Какие удивительные преданные. They always stand the same artic. Они постоянно делают одну и ту же арати. Sometimes the Ganges is up to here. Иногда Ганга наводняет Майяпур, и им вода по пояс. And there's a snake swimming by. Они стоят в воде по пояс, и мимо них просто проплывают змеи. Same arctic. Но они продолжают делать свою арати. Sometimes it's 50 degrees in a shadow, same arctic. Иногда температура достигает 50 градусов в тени. Sometimes. Но они продолжают свою арати. Sometimes it gets more cold. Иногда там становится очень холодно. Same arctic. Продолжают делать арати. I asked them, how can you do this? Я даже спросил у них, а как вы это умудряетесь делать? Isn't it nice? Они говорят, это так здорово. You have the austerity going in a Western preaching. We are enjoying him Mayapur. Они сказали, ты на самом деле принимаешь серьезную аскезу, проповедуя на Западе, а мы здесь наслаждаемся Майяпуре. You want some maha? Вот тебе маха. You know, this you can just. Таким преданным нужно только предложить поклоны и уйти домой. Они такие стойкие. This is very convincing. И это очень убедительно. So we have a great need of this. И у нас огромная потребность в таких людях. Not as soon as desire comes up, I have to go over here. А не то, что как только желание появляется у нас, все, я должен бежать его исполнять. And 100% for sure, as you are there, where you wanted to go, there will be another desire coming up. I have to go over there. И на 100% можно гарантировать, что как только вы прибегаете туда, где вы хотите исполнить свое желание, появляется другое желание, вы бежите уже в обратную сторону. And we think that's how I get rid of my desires. И вы думаете, вот так я могу освободиться от своих желаний? No, more will come. Нет, больше желаний придет. That's the nature. If you want to satisfy one desire, there will be more coming. Такова природа, вы удовлетворяете одно желание, приходит много других. It's like pulling out a chain, you know? Это как если вы вытаскиваете цепь откуда-то. You pull one ring and there's another one. Вы вытаскиваете одно звено, одно колечко, и вдруг за ним другое идет. And then you pull another one, another one. И второе вытаскиваете, там еще следующее, и так одно за другим. And you think the last one I will pull out, it's over. И вы думаете, вот последний сейчас я вытащу, и этому конец. No, there's another one. Но там еще цепь. And at the end, you are just wrapped in a chain. И в конце концов вы уже полностью запутались в этой цепи и уже не можете пошевелиться. Maya goes very good. И Майя говорит, ну очень хорошо, очень хорошо. He is my disciple. Вот мой ученик. So that's what we want to avoid. Вот этого мы должны избегать. So freedom of desires doesn't mean that I will not have any. Свобода от желаний не означает, что у нас не должно быть никаких желаний. But that's, you know, one learns to tolerate them. Это означает, что человек учится терпеть эти желания. By again surrendering to Krishna and the spiritual master, these desires become purified. Снова и снова предаваясь духовному учителю и Кришне, мы очищаемся постепенно от этих желаний. Sometimes we give it different names, you know. Иногда мы называем эти имена разными, эти желания разными именами. Somebody used a psychological barrier. Кто-то сказал уже психологический барьер, кто-то. Pretty sophisticated name for material desires. Довольно-таки такое усложненное название для материальных желаний. Sometimes it's far out how people develop names for the very same thing. Иногда удивительно видеть, как люди изобретают сложные названия для одних и тех же вещей. It's the material desires which makes us restless. Именно материальные желания заставляют нас постоянно быть в беспокойстве. It's like if somebody would invite you into this hall for the program. Это как если кто-то пригласит вас на программу вот сюда, в это здание, в этот зал. And he will go, oh, very nice, please come in.
и скажет: здравствуйте, хорошо, что вы пришли, заходите, пожалуйста. И скажет: мы тут для вас место приготовили, впереди. Just before you sit down, you know. И незадолго до того, как вы садитесь. He goes, oh, sorry, I forgot the seat is occupied, but when you sit next to it, it's okay. Он говорит: о, простите, пожалуйста, вот это место как раз занято, но вот если вы сядете рядом, это будет хорошо. Это как раз для вас. And you may say, well, okay, then I'll sit here. И он скажет: ну хорошо, вы скажете: замечательно, я сяду рядом. And just before you sit down, he goes, actually, if you sit there in the middle, the sound is the best. И вы уже только уже почти сели на новое сиденье, и вам говорят: на самом деле, если вы сядете вот посередине, то звук до вас будет доходить лучше всего. And you go, yeah, okay, okay, okay. Ну, вы говорите: ну ладно, ладно, хорошо. And, he leads you right away in the middle there. И вы идете в центр зала, куда вам показали. And he said, oh, that's actually too close to the stage. If you are all the way in the back, it's much better. И вы уже только садитесь, и вам говорит: о, это уж, вы знаете, я вот сейчас увидел, что это слишком близко к сцене. А вот если вы немножко дальше отойдете, это будет в самый раз. And you think, yeah, okay. И вы думаете: ну ладно. And he goes, we just want that you are enjoying it. Мы просто хотим, чтобы вы наслаждались. So finally you go all the way in the back, you are just about to sit down. И наконец вы доходите до самого конца зала и уже почти собираетесь сесть. And actually then he says, you know, at the balcony, that's the best. И тут он говорит: на самом деле я понял, что лучше всего в амфитеатре сесть. I forgot, this is the seat we reserved for you. Я забыл, что я имел в виду, что именно то место для вас было зарезервировано, забронировано. By that time, quite likely you slammed that seat back. Но скорее всего в этой ситуации вы просто отбросите это сиденье. And you will say, I got enough, I'm going. И скажете: ну мне надоело, я пошел. Bye-bye. Пока. And you leave. И вы уходите. Prabhupada said, that's how Maya is treating the conditioned soul. И вот Прабхупада говорит, что вот именно так Майя обращается с обусловленной душой. If you would be here in this situation, it would be so nice. Майя говорит: вот если ты здесь будешь, вот в этом положении, это будет так здорово. Just before you settle down, Maya goes, look over there, it's much better. И вы только садитесь, и Майя говорит: вот посмотри туда, там намного лучше. And you work hard towards that new destination. И вы тяжело трудитесь, чтобы забраться на эту новую свою цель. Just before you settle down, she goes, look over there, it's much better. И вы только садитесь туда, и вам говорят: а вот теперь туда посмотри, там вообще хорошо. And you work again. И вы снова тяжело работаете. And as you go like this whole life, ultimately you die. И так всю жизнь вы мучаетесь, в конце концов умираете. Maya goes, sorry, it wasn't time enough. И Майя говорит: ну прости, пожалуйста, просто тебе времени не хватило. But но there is one lifetime more to get. У тебя есть следующая жизнь. Where did we stop? Где же мы остановились? I want to go to America. Я хотел поехать в Америку. Good, you'll be born in America. Ну что ж, ты теперь родишься в Америке? Unfortunately, not as a human being anymore. Но, к сожалению, на этот раз не в человеческом теле. You can be a dog in Chicago. Но ты родишься собакой в Чикаго. Okay. Хорошо. So this is how Maya treats the conditioned soul. Вот так Майя обращается с обусловленной душой. So devotee means somebody who understands by intelligence what's the use. А преданный — это тот, кто разумом понимает, в чем, какой смысл во всем этом. Everything has its advantages and disadvantages. Он видит все эти преимущества и все недостатки. Every varna and every ashrama. В каждом варне, в каждой варне, в каждом ашраме. There is austerities and there is also. В каждой варне, в каждом ашраме есть аскеза и есть удовольствие. But it's ashrama. Но это ашрама. This means we progress. Означает, что вы продвигаетесь, находясь в нем. So this is eternal servant of Krishna. He's progressing towards the goal, being ultimately able to completely satisfy Krishna with pure love and devotion. Находясь в этом ашраме, вы постоянно прогрессируете по направлению к конечной цели, когда вы сможете полностью удовлетворить Кришну чистой любовью и преданностью. So when we go on the street and we preach. Поэтому, когда мы выходим на улицу и проповедуем, we must have a strong desire to do so. Мы должны иметь сильное желание это делать. Because you will meet people, they have a much stronger desire to stay in the material world and enjoy. Потому что вы будете встречать людей, у которых гораздо сильнее желание оставаться в материальном мире и наслаждаться здесь. And in long term, there is no physical means to overpower them.
И в действительности нет никаких физических способов победить их. Однажды в Германии Шри Вишнупад сказал: вы можете думать, что я мощный распространитель, мощный немецкий распространитель книг. Then comes the big German Kami. И вдруг идет большой немецкий Карми. You can push each other, just... И вы будете друг друга к груди толкать. Who do you think will be stronger? Кто, вы думаете, победит? Кто сильнее course. Окажется? The Karmis are always more puffed up. Конечно, Карми всегда более гордые. Even you try to be puffed up as a devotee, you cannot come up with standard. Даже если вы будете пытаться быть такими же гордыми, оставаясь преданными, вы все равно не сможете достичь такого стандарта. They are professional puffed up. Потому что они профессионально гордые. You cannot come up to that standard. Вы не можете достичь такого уровня. So that's not how we preach. Поэтому не так нужно проповедовать. We have to preach by being determined to serve Krishna and give his mission, serve his mission. Мы должны проповедовать, имея несокрушимую решимость удовлетворить Кришну и распространить, исполнить его милость и его миссию. I convince Sankirtan devotee in his presence, the materialist, he cannot even start to desire something material. В присутствии убежденного преданного Санкиртана материалист даже не сможет начать хотеть чего-то материального. He simply forgets it, at least for these few seconds. Он просто забывает обо всем материальном, по крайней мере, на несколько секунд. Devotee completely floods him with spiritual desires. Потому что преданный полностью затопляет его духовным желанием. And devotee also knows Krishna is in his heart as well. И преданный также знает, что Кришна находится в его сердце точно так же. So the conditions only surround it. И таким образом обусловленная душа оказывается в окружении. There's a devotee with a book on one side. Please take this. С одной стороны, стоит перед ним преданный с книгой и говорит: пожалуйста, возьмите эту книгу. Then is his super soul of the Kami inside. И с другой стороны, сверхдуша, находящаяся в сердце Карми, внутри него говорит: good, good, finally some good idea here. Наконец, наконец, тебе дают что-то настоящему ценное. Take it. Бери, бери. We had even experience of going out. You give people the book in hand, they go say, no, I don't want this. Я даже столько раз видел, когда человеку даешь в руки книгу, и он говорит: нет, мне это не нужно. Normally, we just say, okay, then we go to the next. И обычно мы говорим: ну ладно, и идем к другому. But in some cases, you can see, it's not him talking. И вдруг в некоторых случаях мы видим, что это не он говорит. He just says it because out of habit. Он просто это делает из привычки. And you go keeping on talking. And he goes, no, I don't want. И вы продолжаете говорить с ним, и он говорит: нет, нет, не надо, не надо. Then he takes the money out of the pocket. И вдруг он достает деньги из кармана. He pays for the book. И платит за книгу. He says, no, I don't want. И говорит: не хочу, не хочу, ничего не хочу. And then you go, thank you very much, bye-bye. И вы говорите: спасибо большое, пока. And he said, but I didn't want that. Но он говорит: ну я же не хотел ничего этого. And then he goes home. И идет домой. It's just... Это просто язык у него работает. But actually, he wants that. На самом деле он этого хочет. There's incidents like that. Были такие случаи. If you are very strong and determined. Если вы наполнены огромной решимостью. But this cannot be done by physical means. Но это не означает физической силой. He goes, no, I want to go. Это не так, что нет, я хочу пойти, говорит Карми. And you hold him on a coat. И вы хватаете его за грудки. He goes, и он говорит: нет, отпусти. That doesn't work like this. Нет, так не получится. Or when you distribute door to door. Если вы идете от двери к двери. People open the door. Люди открывают дверь. And you put your foot inside immediately. И вы засовываете сразу ногу внутрь. Hello. И говорите: привет. And they go, И они пытаются закрыть дверь. Let me know. I want to close the door. Я хочу закрыть дверь. Отпустите дверь. This is for sure not our distribution technique. Нет, мы так никогда не должны распространять. No, this actually is done heart to heart. Нет, это должно исходить из сердца к сердцу. Yet, even. Once I remember, we had a program. We were going with a big Harinam party around Germany to different towns. Я помню, однажды была программа, когда мы с большой группой Харинамы шли по разным городам. And I was distributing books along with that party. Я распространял книги вместе с этой группой Харинамы. Actually, we were separate Sankirtan party, but we met each other in a town like that. Мы были в разных группах Санкиртана, но мы встретились друг с другом в городе. So I remember. We were distributing, and suddenly there was this
big Harinam party coming around the corner. Я помню, мы распространяли книги и вдруг увидели, как из-за угла выходит огромная группа преданных, воспевающих святые имена. 30 devotees is a big, you know, they emerged around the corner like that. 30 преданных вышло прямо из-за угла. And I just saw a very well dressed businessman just exiting a shop. Я как раз в этот момент увидел очень хорошо одетого бизнесмена, который выходил из магазина. And he saw that Harinampa. И он увидел эту группу преданных Харинама. And immediately he took his, he had this little suitcase. И у него был маленький такой чемоданчик с собой. The papers inside. Где там держат обычно документы ценные. Very proper looking gentleman. Он был очень так, очень солидно выглядел, солидно одел, одет. And he just saw the party and was going, ah! И он увидел эту группу преданных и начал кричать. И бросил свой чемоданчик очень высоко-высоко. Я подумал, что он делает? И он тоже подумал, что это я делаю? Его ум сразу начал говорить, ты что делаешь? И этот чемоданчик в этот момент, этот дипломат упал. И он схватился, сразу схватился за дипломат и смущенно улыбаясь ушел. Я видел, что иногда, когда распространяете людям книги, они вдруг мгновенно становятся счастливыми. Они говорят, да, как здорово. Then you have to, as a preacher, и тогда, immediately make sure he takes the book, как проповедник. Когда проповедник, вы как проповедник должны этим воспользоваться и сразу же позаботиться о том, чтобы он купил книги, потому что ему так хорошо. Чтобы он не успел начать думать, потому что ему так здорово в сознании Кришны, что он забывает на некоторое время, что он в материальном мире. Если вы по-настоящему вдохновлены, такие вещи вполне могут происходить. You give him the book, and you say, "Very nice, thank you very much, bye-bye." И тогда вы даете ему книгу и говорите, ну что, здорово, молодец, молодец, до свидания, пока. Sometimes I look back, and I saw these people standing there. И когда я смотрел назад и смотрел, как эти люди... Because immediately the mind came back. А их выражение лица менялось, потому что ум снова начинал им проповедовать. And told him, "What have you done?" И говорил ему, что ты наделал? You bought a book about God. Ты купил книгу о Боге. Do you know what you are doing? Ты знаешь, что ты делаешь? And he was going. И он сразу опечаливался. I asked once Vishnu Pada, how much benefit they actually get when they later on wonder what did they do? Я спросил Вишну Пада, какое благо они получают, если они потом думают, что они наделали. And he said, just these few seconds he was enlightened. Вишну Пада сказал, вот на эти несколько секунд он получал просветление. That was his first taste of spiritual life after millions of lives. Это был его первый вкус духовной жизни после миллионов-миллионов рождений. And he will never forget it, he will come back again. И он никогда об этом не забудет, он снова придет сюда. Prabhupada said, whoever comes to the temple once. Прабхупада сказал, что если кто-то однажды приходит в храм, he will come back again. Он снова придет. When, that he didn't say. Когда, он, конечно, не сказал. Maybe next week. Может быть, на следующей неделе. Maybe next year. Может быть, на следующий год. Maybe next lifetime. Может, на следующей жизни. But he will come back. Но он придет. Therefore, there is no need to be discouraged in preaching, just you know, just depending on the result. Поэтому нет никакого смысла в том, чтобы в том, чтобы разочаровываться и попадать в уныние, если во время проповеди не приходят результаты. Result will be guaranteed there. Результаты будут гарантированы. We may not see it directly, but we'll be 100% sure it'll be there. Вы можете не видеть их непосредственно, но на 100% можете быть уверены, что эти результаты придут. You can see it sometimes the materials they try to stop Krishna consciousness. Иногда очевидно, что материалисты пытаются остановить процесс сознания Кришны. They stop it here. Они останавливают это здесь. Comes out there. И отсюда он вылезает. And they stop it there and comes out здесь here. Они останавливают, а он оттуда появляется. They stop it here and comes out there. А здесь останавливают, оттуда появляется. They cannot stop it. Они никак не могут его полностью остановить. Impossible. Невозможно. Because it's Krishna's plan. Потому что это план Кришны. Now we have the great, great honor to be part of that plan. И нам выпала великая честь быть частью этого плана. Actually, we are living in a very, very special time. На самом деле мы живем в очень-очень особое время. Never ever before you had a hall in the middle of Moscow full of devotees.
Никогда такого не было, чтобы прямо в центре Москвы был зал, наполненный до отказа преданными. I don't think there's such a record in the Russian history. Я не думаю, что в русской истории были такие события когда-либо. Now it's happening. Но сейчас это происходит. And you are the first ones who are taking part in it. И вы все первые удачливые люди, которые стали частью истории. And it started everywhere, in all cities already. И сейчас это уже повсюду, во всех городах. So it's a very, very special time. Поэтому это очень-очень особое время. The future generations of devotees will remember this. Следующее поколение преданных обязательно будут помнить об этом. You remember these days, 1997, how they were starting their chanting and what they were doing. Они будут вспоминать 1997 год, как преданные только начинали по-настоящему воспевать и проповедовать. So Maya opened the curtain a little bit like that. Майя немножко приоткрывает свой занавес. It doesn't happen all the time. Это не всегда происходит. It's very special. Это очень особое время. Like this big curtain here, and Maya opened a little bit. Как вот этот большой занавес. Если это занавес Майи, можно представить, что Майя чуть-чуть открывает его. And we can see some Krishna consciousness behind the curtain of Maya. И мы можем видеть за этим. Not so much, but it's far enough. Немножко осознание Кришны. So we immediately want to squeeze there in that little gap Maya left to leave this material world. Конечно, мы не можем много увидеть, но то, что мы видим, уже очень сильно вдохновляет. Мы устремляемся туда, чтобы через этот проем образовавшийся войти в духовный мир. We want all the others to do the same. И мы хотим, чтобы другие также пришли. It may also be time to time as Kali Yuga is progressing, the curtain will close again. И, конечно же, может быть и так, что по мере прогресса Кали-Юги этот занавес снова закроется. Sankirtan will always go on. Sankirtan всегда будет продолжаться. But we cannot expect that by the end of Kali-Yuga it will be easier. Но мы не можем думать, что в конце Кали-Юги это будет делать легче. Srila Prabhupada said any normal gentleman should make preparations to leave now. Prabhupada сказал, что любой нормальный, интеллигентный человек должен подготовиться к тому, чтобы сейчас оставить этот мир. This Krishna consciousness is like a departure station. Это движение сознания Кришны подобно станции отправления. Welcome. Welcome to the... Добро пожаловать. Bye-bye. Не до свидания. Another one left back home back to God. Вот еще один поехал домой Богу. And this is Sankirtan process. Это и есть процесс Sankirtan. It's eternal. Он вечен. And we can be part of it. И мы можем стать частью этого процесса. There's some questions to this. Есть ли вопросы? If we are trying to satisfy, to fulfill our spiritual desires, is it so that more and more spiritual desires are coming to us? Вопрос, если мы стремимся исполнить духовные желания, возникают ли все новые и новые духовные желания? Certainly, but as a spiritual soul, we already have spiritual desires. Несомненно, но как духовные души мы уже имеем духовные желания. They are now just covered, perverted by the layer of Maya. Они лишь покрыты слоем Майи. Prabhupada gave the example, it's like eating rasagulas with a cloth over your tongue. Прабхупада привозил пример, что это подобно попытке есть расагулу языком, обернутым в какую-то ткань. You may taste something. Может, что-то, какой-то вкус, может быть, и почувствуем. It's not the original taste. Но это не изначальный вкус. And when the cloth is removed, и как только эту ткань убирают, then you realize, wow, it's really sweet. Мы осознаем, о, как вкусно, как сладко. And of course, you want more. Конечно же, вы хотите еще. That's the nature of the spiritual life. Это такова природа духовной жизни. So spiritual, yeah, progress means there are more spiritual desires, for sure. И прогресс означает, что, конечно же, у вас будет больше духовных желаний. It's called lauliam, greed. Это называется lauliam, духовная жадность. I want Krishna. Я хочу Кришну. I want devotional service. Я хочу I cannot live without that. Преданное служение, я не могу отказаться от них. This is a sign of a spiritual progress. Это и есть признак духовного прогресса. Dear Manidhar Prabhu, please tell us how do devotees maintain the connection and cultivate people with those people who are
interested in Krishna consciousness after the Sankirtan in Sweden. Расскажите, пожалуйста, как продолжает поддерживать связь с интересующимися людьми после Санкиртана у вас в Швеции? To tell you honestly, we couldn't even dream about such a response to our book distribution and preaching like you are getting in Russia. Я вам честно скажу, что мы в Швеции не можем даже мечтать о таком интересе и о такой реакции на распространение книг, которые происходят здесь, в России. I really mean not even to dream. Я даже не решаюсь мечтать о таком. You have to come here to see that. You have to come here to see that. Я даже не мог себе такое представить. Мне нужно было сюда приехать, чтобы все это увидеть своими глазами. So the response we are getting in Sweden, because Sweden is not such a big country. Швеция довольно маленькая страна. The whole Sweden is smaller as Moscow. Вся Швеция меньше, чем Москва. So not from the size. Size is big. It's 3,000 kilometers long. Я не имею в виду ее размер. Размер ее достаточно большой, она 3000 километров эта страна занимает. So the major problem when you travel in Sweden is to find people. Но основная проблема, когда вы путешествуете в Швецию, это найти людей. And then as you give them the books, well, it's tough to find some feedback. А если вы даете им книгу, очень трудно, так сказать, увидеть какой-то ответ. And people are always a little bit different. As here. И люди достаточно сильно отличаются от русских людей. They don't come to you on the street and ask what are you doing. Они к вам не подойдут на улице и не спросят, что вы тут делаете. Some of what is not their nature. Это не их природа. They like to watch what you are doing. Они любят просто наблюдать то, что вы делаете. They even start to chant Hare Krishna. Они даже иногда повторяют, поют Харе Кришна. But it's difficult to find where they are. Но очень трудно видеть, где они. So it would be quite hypocritical to speak like about some program here we are doing in Sweden like this. Поэтому, с моей стороны, было бы лицемерием говорить, что у нас мощная там идет проповедь в Швеции. We are happy about every contact we get. Мы очень счастливы, даже когда нам любой контакт удается завести с людьми, которые там. Certainly try to invite people as much as we can. Конечно, мы стараемся приглашать людей к нам как можно чаще. But if after, you know, distributing books. Но если распространив кому-то книгу. Broadcasting on radio at least 36 hours a week. In Stockholm, 36 hours a week we have radio. И еще у нас есть радио 36 часов в неделю в Стокгольме. Мы вещаем. We have a local TV broadcasting going on. И местное телевидение также транслирует наши передачи. We have around 80 to 100 students a day coming to our place for lecture. Каждый день к нам приходит от 80 до 100 студентов на лекцию. We have another devotee traveling around visiting Swedish schools who is giving at least 200 students a day lectures. И у нас есть еще другой преданный, который ездит по шведским школам и дает школьникам каждый день от 100 до 200 школьникам лекции. If you still get in a Sunday feast 50 guests to come, you are very happy. Но если вам из всего этого удается кого-то привести на воскресный пир, то вы очень удачливы. So we have to think in other dimensions. Поэтому мы думаем в несколько других измерениях. We have to preach, preach, preach. Вы должны проповедовать, проповедовать, проповедовать. And then и потом пук, одна душа падает. И мы ее как что-то великое, как великую драгоценность несем. Some years ago, one devotee made a calculation. How much does it cost to make one bhakta in Sweden? Несколько лет назад преданные даже вычисляли, сколько стоит сделать одного бхакту в Швеции. I think you could pour him out of gold. What? You could pour him out of gold, life size. Yeah. That much it cost. То есть и в общем-то я пришел к выводу, что он стоит столько же, сколько стоит его статуя, отлитая из чистого золота. So you learn really to appreciate when somebody comes.
То есть, когда кто-то приходит в храм, то вы очень-очень довольны этим. You try to take care of him the best way you can. Вы настолько счастливы, что вы стараетесь обращаться с ним очень-очень аккуратно и осторожно. It is just like that. Вот так это происходит. When you come to Sweden, you don't have to learn Swedish. Когда вы приезжаете в Швецию, вам не нужно учить шведский язык. Not in ISKCON. По крайней мере, в ИСКОНе. Better you speak Russian. Лучше говорить на русском, научиться. And Czech. И на чешском. And German. И на немецком. And Yugoslavian. И югославском тоже. And the best thing you know English, then you can communicate. Но лучше всего знать английский, тогда вы можете с ними со всеми общаться. It's like this Babylon Tower, you know. Как это подобно Вавилонской башне. So many nations together. Там много наций вместе. There are also some Swedish devotees. Ну, конечно, шведские преданные тоже бывают. They are very nice. Они очень хорошие. But not too many. Но, к сожалению, их очень мало. So we give people whatever we can. Мы даем людям все, что мы можем. But people are more distant. Но преданные, они всегда держатся на дистанции, на расстоянии. It can change. Ну, конечно, ситуация может измениться. But the people over there still have a very, very much trust into the system they live in. Но те люди, которые живут там, они очень сильно доверяют той социальной системе, в которой они живут. They feel this is giving me very much shelter. Они думают, вот эта система дает мне очень большое прибежище. And even it's falling apart quite quickly. И несмотря на то, что эта система разваливается достаточно быстро, they still feel more safe at that. Они все-таки чувствуют себя больше безопасности в пределах этой системы. And that's one advantage when the political situation is very confused. Вот почему, когда политическая ситуация очень дурная, это на самом деле большое преимущество. People have not much to look forward to. Потому что люди не верят в завтрашний день, они, у них нет надежды на будущее. And they think, look at these devotees, they look more safe. И они смотрят на преданных и говорят, посмотрите на этих людей, они чувствуют себя гораздо больше в безопасности. And they are happy. Они счастливы. So why don't we just do that? Почему бы мне не присоединиться к ним? I don't know how many devotees you would have if, you know, every fifth person in Russia would be a millionaire. Я не знаю, сколько бы у вас было преданных, если бы каждый пятый человек в России был миллионером. I don't know. It may change. И на самом деле ситуация и у вас в стране может измениться. But because it seems that the people in Russia are very pious. Но так как люди в России очень благочестивы, they are naturally inclined towards religion and worship. Они естественно склонны к религии и поклонению Богу. So this is very good ground for preaching. Поэтому у вас очень хорошая почва для проповеди. So far I heard I'm only a few days here. Хотя я здесь несколько дней. The problem is not so much how to get more devotees. Но я уже понял, что главная проблема в вашей стране не в том, чтобы еще больше преданных приводить. The problem is where to put them. А проблема в том, где их поместить. And how to coordinate the whole thing. And how what? How to coordinate the whole thing. И как их всех координировать. I tell you, from a Swedish point of view, со шведской точки зрения, I would love to have this problem. Я бы мечтал о таких проблемах. I don't say I would even go to sleep. What? I don't say I would even go to sleep. Я бы даже не спал. And you have 10 bhaktas a day joining. Если бы каждый день по 10 бхакт присоединялось. Can I serve here? How can I serve here? Говорили бы, как бы я мог здесь what служить. What can I do? Что я могу делать? I tell you, I am now staying in the temple, right? Я сейчас живу в храме. I look out of the window and I see all these flower people sitting there peeling potatoes. Я выглядываю из окна и вижу, как люди чистят картошку. They seem like to have a good time. И им это нравится. They like it to sit together and peel potatoes. Это имеется в виду храм на Беговой, то есть не перепутайте это. То есть я вижу, как разные люди, самые невероятные люди сидят и чистят картошку, и им это очень нравится. Похоже, что они счастливы, когда делают это. I don't even know if they are really initiated devotees or guests or Krishna's friends or whatever. Я даже не знаю, инициированные это преданные или просто друзья Кришны, просто гости храма. But they just sit together, you know. Но они вместе сидят и очень энергично чистят картошку. This will never happen in Sweden.
Швеции такого никогда не бывает. You tell people, you have to, we need somebody to peel potatoes. Мы говорим в Швеции, нам кто-то нужен, чтобы почистить картошку. There is 2-3 thousand people coming for the festival. 2-3 тысячи людей приезжают на фестиваль. They will go, that's nice, but. Они скажут, это конечно хорошо, но. They will do that. Они это сделают. Saying, who they? Кто это они? They. Ну, вот они. You see, I'm more intellectual. I'm not. Понимаете, я интеллектуал, мне не нужно, не хочется заниматься этим. The Swedish government will arrange. Шведское правительство все устроит. Everything is arranged by the Swedish government. Что вы имеете в виду? Как это может устроить шведское правительство? The system will arrange. Система все устроит. In Russia, it seems there's not so much of a system left. Но в России, похоже, от системы мало что осталось. So people say, let's do it. What? People say, let's do it. Поэтому люди думают, давайте мы сами это сделаем. That's where Krishna consciousness starts. Вот так начинается сознание Кришны. You have to do it. Нужно сделать это. So that makes life much easier in one sense. И поэтому в этом смысле жизнь становится проще. And then of course the problem is how to coordinate the potato peelers with the bread makers and. Ну, конечно, остаются проблемы того, как координировать усилия тех, кто чистит картошку, с теми, кто выпекает хлеб и так далее. That's of course a problem too. Это тоже проблема. Because sometimes the potato peelers complain about the bread makers, and the bread makers complain about the potato peelers. Потому что те, кто чистит картошку, иногда жалуются на тех, кто печет хлеб, и наоборот. But that's I mean, from at least there's somebody here, you know. Ну, по крайней мере, кто-то есть. You can do something with them. И с ними что-то можно делать. When there's nothing. Но если нет ничего, can you do? Что вы можете делать? You sit down and peel the potato yourself. Ну просто садитесь и сами чистите картошку. That's exactly what you have to do in Sweden. На самом деле в Швеции именно это и остается делать. I'm not complaining. I'm just describing. Я не жалуюсь, я просто рассказываю о том, как все обстоит дело. Like temple president in Sweden. Я президент храма в Швеции. President, I was always afraid of that word. Я всегда боялся этого слова президент. You know, I don't speak really Swedish, so when I was introduced in a program, the Buddha said, and here's our temple president. Потому что я не говорю по-шведски, и когда меня представляли на программах, а преданные говорили, а это наш президент храма. I used to live in a temple with 5 devotees. Я жил в храме, где было всего 5 преданных. And I was the president. Я был президентом. And the people look at me, you know, the visitors, they look at me, president. И люди смотрели на меня, говорят, президент. I immediately thought about Mr. Reagan and Clinton or something.